Марта месяца у нас на вокзале в Днепре мы организовали пункт и э, начальник вокзала переговорил с нами, чтобы под гидой Красного Креста тут открылся пункт помощи. Ну, сейчас мы оказываем гуманитарную поддержку населению, которое требуется. это, Мы помогаем беженцам, чем можем. Я получаю удовлетворение от того, что я э, делаю хорошие вещи. Чайники, стаканчики, сахар привезли наши друзья. Вот так образовалась наша волонтерская команда. И нам стали привозить очень много еды в контейнерах. Горячая еда, которую мы раскладывали в тарелки и таким образом кормили людей. Как бы все те же действия мы продолжаем делать. Это чай, кофе, временное расселение и обеды. Данный шелтер, центр по э, размещению переселенцев полностью бесплатный, то есть они проживают здесь бесплатно, э, питание здесь бесплатно, и Красный Крест нам всегда оказывает помощь для переселенцев и привозит нам и продукты, и сертификаты Сельпо, и медикаменты. Вот сейчас привезли матрасы, что тоже является необходимым, потому что поток людей был большой. И за все работ, время работы этого центра прошло около трех тысяч взрослых. Мы сейчас находимся в этом центре, и я хочу сказать не просто спасибо, а выразить свою огромную благодарность Красному Кресту за оказанную помощь. То есть мы не чувствуем себя забытыми, брошенными.